Чтобы Ленский мост из мечты превратился в реальность, требуется 920 подводных свай и 26 опор. Для этого на площадках обеих берегов ежедневно трудится 200 человек. Сейчас специалисты работают над сборкой первого кофердама. Это, по сути, большая металлическая бочка, на которой будет стоять пилон. Оцените ее масштабы. Почти 18 метров – это высота пятиэтажного дома и 1700 тонн металла. Кофердам – технология уникальная и раньше никогда в России таким образом не применявшаяся. После ее сборки она буквально поплывет по воде для установки на предназначенное место. Всего таких кофердамов будет 3 по количеству пилонов моста. У кофердама имеется осадка 3,7 метра, то есть при глубине его нахождения воды 3,7 метра он начинает всплывать. Вот, и обладает собственной плавучестью, то есть как судно. Вот. И за счет этого, за счет собственной плавучести, с помощью буксиров он транспортируется в проектное место установки. Внутри кофердама будут установлены 102 трубы. Она настолько широкая, что я не могу дотянуться рукой до ее стенки. В направляющие трубы будет заливаться бетон. Собственно, так и делаются сваи. Работы ведутся не только на берегу. На производственной базе неподалеку замешивают бетон и изготавливают каркасные арматуры. Такими арматурами забито все поле. Это результат беспрерывного труда и ответ на вопрос, чем строители занимались всю зиму. На базе здесь организовано у нас проживание, также пункт питания, а также идут подготовительные работы к сооружению непосредственно опор моста. То есть на базе здесь организовано производство каркасов для устройства бурово-бивных свай. Зимой тоже делали каркасы. Ничего нас не останавливало, никакие минуса. Константин Бовтик будет руководить спуском первого кофердама на воду. Строители обещают, что конструкция поплывет уже этим летом. Эржена Гармаева, Виктор Дичковский, Табага.